Я продолжаю проповедь сегодня на теме, кто знает, что я продолжаю, какую тему? Да, о семье, о браке. У нас такая тема сегодня. Благополучный брак – это труд. Благополучный брак. Мы проповедуем сегодня на теме благополучный брак. Братья и сестры, важно, чтобы мы знали, что благополучная семья – это не может быть случайность. Мы уже говорили об этом 2 воскресенья, это 2 воскресенья, это 3 воскресенье сегодня. И мы говорим о том, что если есть успешная семья, или успешный брак, или наоборот неуспешный брак, неуспешная семья, то это не случайно. Это потому что что-то где-то не хватает. Или что-то наоборот где-то хватает. То есть кто помнит эти ингредиенты, которые мы говорили, мы привели вам пример о супе. Говорим, что если борщ будет вкусный, то он должен иметь все необходимые ингредиенты в нем. И если борщ не совсем вкусный, это, наверное, потому что что-то не хватает все-таки. Точно так же у нас с семьей. Если брак у вас что-то не то, нету согласия, нету гармонии, это лишь потому, что вы что-то упускаете. Что-то вы не ушли в вашем браке. То, что Бог говорит, нужно учтить. И мы говорили о 4, по-моему, уже, о 4 ингредиентах, или как лучше мы говорим, составных счастья и успешного брака. Кто помнит первое? Во-первых, мы говорим, если вы хотите иметь успешный брак, особенно если вы еще не женаты, если вы еще не замужем, то, что вы должны знать, это принять твердое решение до того, как даже жениться, или после того, как вы уже женились. Принять твердое решение, что Господь, я принимаю решение посвятить себя этому браку. Я принимаю решение даже до того, как мы женились, или до того, как мы начали жить, или после того, как мы начали жить. Вы знаете, это зависит от нас. Мы говорим, брак это не улица с одностороннего движения. Брак это улица с двухстороннего движения. То есть нужно содействие и мужа, и жены, чтобы быть благополучный брак. Мы говорим, если только жена будет стараться и переживать за свою семью, и говорит, я должен спасать мужа, детей, то это не будет успешный брак, как бы она ни старалась. Если только муж тоже будет стараться сохранить семью, делать то, что мы говорим, то это тоже не будет успешный брак. Но успешный брак, это чтобы иметь успешный брак, требуется усилие двух, то есть мужа и жены. Требуется усилие обоих партнеров с брака. Муж и жена должны стараться делать то, что мы говорим. Допустим, мы говорим о посвящении. Что, чтобы иметь успешный брак, нужно иметь посвящение этому браку. Это значит, муж принимает твердое решение, что ничто в жизни не позволит не изменить свою жену, ничего в жизни не позволит не пренебрегать свою жену, ничего в жизни не заставит меня не считаться с моей женой. И она будет всегда важна для меня. Это есть солидное, качественное решение, которое должен принять не только муж, но и жена. И жена должна тоже сказать, семья для меня, муж для меня на первом месте, он ценнее всего, он находится выше всех, и он все для меня. И когда и муж, и жена принимают такое решение, обоюдное решение, и так взаимное решение, когда мы принимаем решение посвятить себя этому браку, как Иисус посвящен церкви, как церковь посвящена Иисусу, то это уже есть гарантия, что в этом браке не будет развода, не будет драки, потому что люди посвящены этому браку. Второе, то, что нужно, жертвенность. Мы говорим о том, что не думайте, что брак это всего лишь одно наслаждение и все. Да, это одно наслаждение, если мы поймем.
Почему жертвенность необходима в браке? Потому что если я буду идти в брак, или я ощущенился, только лишь, чтобы моя жена удовлетворила все мои потребности, то это не будет успешный брак, это будет эгоистический брак. Это будет брак, который направлен на ущемление права партнера. Вот, поэтому я должен знать, как муж, как мужчина, что не только она должна исполнить мои желания или удовлетворить мои потребности, но что я также, как муж, должен быть готов жертвовать себя для нее, ради нее. То есть это взаимная жертва. То есть любовь не может быть без отдачи, без жертвенной отдачи. Допустим, если я люблю свою жену, я должен быть готов жертвовать для нее, ради нее все. Потому что благодаря тому, что я ее люблю, я могу позволить себе лишиться некоторых вещей. Вообще-то любовь всегда дает. Потому что Библия говорит нам, что ибо Бог возлюбил мир, что Он отдал своего единородного сына. Это вообще самое ценное, что у него есть. Его единородный сын, единственный сын. Бог отдал этого сына нам. Из-за чего? Потому что Он возлюбил нас. Дорогие мужья, скажите, мужья, вы здесь? Мужчины, жены, скажи своему мужу, это тебе говорят. Или женщины, скажите рядом стоящим мужчине, что тебе говорят, тебе обращаются. Слушайте, мужья, если вы действительно любите свою жену, Библия говорит, ибо Бог возлюбил, и Он отдал. Если муж любит жену, он дает. Он дает не только деньги, он дает не только квартиру, он дает всего себе прежде всего, дает ей свое сердце, дает ей свое время, уделяет ей время общения. Дает любовь свою. То есть то же самое. И когда жена любит мужа, жена тоже должна отдать себя. Любовь не бывает без жертвенной отдачи. Поэтому брак есть жертва. Вы знаете, кто-то скажет, я хочу быть такой, как я был 10 лет тому назад, когда я был холостым. И в браке. Это невозможно. Холостой, он живет свободной жизнью. Но когда ты уже женат, ты не один больше. Ты должен делать все, учитывая интересы своего партнера. Аминь. Жертва. Допустим, например, у нас какое-то время назад приняли решение в офисе готовить пищу, чтобы кормить нас в офисе. Потому что я там сидел все время с утра, я не кушал с утра из дома. И поэтому хорошая идея, чтобы люди все кушают в офисе, и чтобы я тоже кушал в офисе. Неплохо. Но вы знаете, я кушал один раз. А потом пришел домой, обнаружил, что я не мог уже кушать, когда жена готовила. Мне было так стыдно. Я покаялся. И я вернулся, и теперь я хочу на работу. Я хочу на работу, и специально там не кушаю. Я голодный, не потому что я не голодный. Я очень голодный. Каждый день там. Но я заставляю себя не кушать в офисе и жду, пока я не приду домой, чтобы кушать то, что она готовит. А потом у меня появилась другая проблема. Это не полезно кушать ночью, вечером. А я прихожу домой только вечером. А с утра я не ем. Я говорю, боже мой, это не хорошо для моего здоровья. Выглядит меня большой, потому что не работа, не без работы. Я говорю, все равно я лучше угожу жене, чем что-то угодное. Аминь. Потому что я принял решение посвятить себя этой семье, моей жене, я люблю, и я должен сделать все, чтобы она не знала, тоже как вы, и жена тоже, что она находится на первом месте моей жизни, по крайней мере, после Бога. Аминь. И это то, что значит посвящение и жертвенность. Если нужно жертвовать твое удобство и так далее, жертвовать пищей днем, чтобы угодить жене, это нормально. Это Божий принцип. Вы согласны?
Это второе, то, что необходимо. Знать и мужу, и жене. Это улица с двухстороннее движение. И муж, и жена должны делать эти вещи. Третье. Должно быть взаимное понимание в семье. Каким образом достичь нам взаимопонимания в семье? Допустим, в основном, особенно женщины имеют такие проблемы. Женщины всегда друг хотят, чтобы их понимали, прежде всего. Они стараются теперь донести, что они думают, только слушай меня. И очень часто они не понимают его. Они с его стороны не понимают. Они хотят. Но, чтобы достичь взаимопонимания в семье, очень важно, чтобы и муж, и жена, допустим, чтобы жена могла сказать, хорошо, я прежде всего не ищу, чтобы я был понят, но я прежде всего ищу, чтобы понять тебя, как мужа, моего мужа. Если я тебя пойму, тогда мне не тяжело сказать, хорошо, теперь я уже тебя выслушал, я тебя понимаю, теперь выслушай меня тоже, пожалуйста, я тебя понимаю, я знаю, как ты себя чувствуешь. Допустим, может быть, вы жена, вы должны знать, как ваш муж чувствует себя, когда он приходит с работы, допустим, и видит пустой стол. Если вы жена, нормальная жена, вы должны поставить на его место. И поговорить, и подумать, и говорить, нет, я понимаю его, как он себя чувствует. И когда вы будете стараться понять вашего партнера, тогда будет легче вашему партнеру вас понять. Но если каждый будет искать своего, чтобы не ты пойми меня, ты меня пойми, тогда драки будут постоянно. Но давайте сначала будем... Библия говорит, что не ищите своего прежде, а ищите... не ищите своего, а ищите того, что угождает другому. Вы ищите пользу другого. Сначала, это принцип должен работать в семье. Я прежде всего хочу понять ее. А потом, когда я уже выслушаю ее до конца, я говорю, хорошо, а теперь послушай, что я сказал. Я прошу прощения, но может быть, подумаем тоже так. То есть очень важно, чтобы ты не толкал себя вперед, а чтобы сначала делать уступку. И таким образом придет больше понимания. Аминь. То есть мы не ищем своего прежде всего, но мы ищем, чтобы понять нашего партнера прежде всего. А потом ей тоже или ему будет тоже легче нам понять. И, конечно, взаимопонимание тоже не придет в семье, если мы не научимся слушать друг друга. Выслушать друг друга. Знаете, это большая проблема в браке. И не только в браке, вообще в нашем обществе. Многие люди не совсем грамотные и не умеют слушать других людей. Это большой дефицит. Люди не умеют слушать. Каждый хочет доказать, что я больше знаю. Я это уже знаю. Мы даже, братья и сестры, мудрость подсказывает нам, если мы хотим достичь взаимопонимания. Очень часто, когда особенно мужья, у них такая проблема. И жена начинает только что говорить, конечно, мы уже все знаем, кто из мужей здесь. Жена только что начинает говорить, да, я уже понимаю, что ты хочешь сказать. Я уже все понимаю. Да, все понятно. Слушай, я знаю. Слушай, таким образом ты не построишь успешную семью никогда. Дорогие мужья, даже если вы уже знали о том, что отель говорит жена, все равно, даже если ты уже знаешь 10 раз больше, все равно выслушай ее до конца. Хорошо. Терпи. Вы знаете, я знаю, как это чувствуется. Иногда перебить, я уже знаю, я тебе скажу, что ты отель сказал. Нет, но все равно тебе надо, хорошо, составлять себя, держаться. Хорошо, чтобы она вещь консола. То есть, это проблема, которая бывает тоже с женщинами иногда. Но, мы оба должны это научиться делать. Если мы хотим иметь взаимопонимание, составлять себя молчать. Пока другой говорит. И чтобы тот весь сказал все. А потом мы можем тебе сказать то, что мы хотим сказать на это сейчас. То есть, проблема неумения слушать. Это самая большая проблема в нашем обществе. Неумение слушать других. То есть, когда только кто-то начинает говорить, мы говорим, я уже знаю, слушай, я знаю. Чтобы перебить и сказать, что я уже больше тебя знаю.
или доказать, что, не трать мое время, я спешу, или я то, и другое. Таким образом, брак нельзя так строить. Нельзя вот так строить брак. Если ты хочешь, ты можешь свой бизнес вот так строить. Даже в бизнесе у тебя будет проблема. Но особенно в браке, потому что брак это не работа. Брак в семье это ты встречаешься с ним каждый день. Или с ней каждый день. Если ты построишь непонимание в семье, ты вернешься, все равно почнешь тут же, вечером. Если ты почнешь, ты посеешь непонимание утром, вечером ты вернешься домой и почнешь непонимание. Если ты почнешь, ты посеешь, то есть умение слушать, утром ты почнешь вечером все равно, или завтра почнешь. То есть рано или поздно все равно тебе придется пожать, потому что ты живешь с этим человеком постоянно. Так что надо уделить времени, чтобы быть дисциплинирован. Третий, это четвертый, какой? Взаимодоверие. Мы говорим, каким образом может прийти, нужно, чтобы было взаимодоверие. Но каким образом оно может прийти в семье? Очень важно, чтобы я не просто доверял свою супругу, потому что она заслуживает это. Есть, некоторые из наших супруги, которые хорошие, можем, они держат слово. Хорошо, это проще всего. Но, а если у тебя есть супруга или супругу, который не держит слово, нельзя доверять. Мы, как христиане, помогаем им достичь такой уровня духовности, чтобы их можно было доверять. Я делаю такой пример. Я говорю, допустим, мужья всегда говорят, я приду домой на ужин в 7 часов вечера. И каждый раз, когда он говорит, он придет в 7 часов вечера, он приходит в 9 часов вечера. И жена может говорить, поэтому я уже не готовлю тебя на 7, потому что я знаю, ты никогда не приходишь в 7. Если это христианская жена, надо было сказать, я все равно буду готовить ему на 7 часов. И если он придет, он скажет, почему у меня холодный ужин? Или почему ты с 7 ждешь? Да, я жду 7. Почему ты не знаешь, что я всегда опаздывал? Он говорит, нет, потому что ты обещал, что ты будешь в 7. Я хочу тебя доверять всегда. Я привык тебя доверять. Поэтому я лучше буду верить тебя по слову. То есть внушить ему в том, что он достоин доверия. Наоборот, всегда жены делают. Ты же никогда не успела, ты же никогда не успел. Ты же никогда не приходил вовремя, поэтому я и не готова. Нет, надо наоборот. Даже когда он никогда не успевал, и говорит, что ты все равно успеешь. Я знаю, что ты завтра успеешь, я поэтому на 7 всегда готов. И однажды ему станет неудобно, что как это да, жена ждет 7 часов каждый день, а я вообще не думаю об этом. И он начинает справляться. По крайней мере, если таким образом он не справится, то когда он будет кушать холодные пищи пару месяцев, ему надо есть будет. Он захочет прийти вовремя, чтобы горячий кушать. Амин. Короче, мы говорим, все равно доверяй его. Или кто-то говорит, как это я могу ему доверять, когда он меня изменяет? И он даже не скрывает это, он даже признался в этом. У него третья женщина уже пошла. Что мне делать? Хорошо, очень просто. Просто скажи ему то же самое. Ты знаешь, я просто знал, что ты будешь такой муж, как написано в Библии. Я доверяю тебе все равно. Я верю в тебя. Ему станет неудобно от твоей простоты, что он захочет быть порядочным. Плюс того, что ты молишься, Бог тебе поможет и изменит его. Вы понимаете меня, да? Но, конечно, если ты хочешь делать это через драки, через споры, все умеют это делать. Миру, все умеют это делать. И тогда, таким образом, люди теряют и мужей, и жен, и семьи, и все распадается. Через драки доказать, что я такой, ты не прав, ты не права, ты не прав, ты не права, ты такой, ты такой. Все могут такое делать. Но только добром мы можем победить зло. Зло никогда не победит зло.
Зло только порождает больше зла. Вы понимаете? Аминь. Значит, это там мы закончили в прошлый раз, да? Теперь давайте пойдем дальше. Следующее, что вам нужно иметь в вашей семье, чтобы иметь успешный брак. Я чуть-чуть коснулся этого раньше, но это сейчас, я хочу это выделить отдельно. Вам необходимо иметь хорошую коммуникацию дома. Коммуникация. Что такое коммуникация? Общение. Напишите себе. Следующее, что необходимо, чтобы иметь успешный брак, это общение. Большими буквами напишите. Или коммуникация. Коммуникация или общение имеется в виду, почему я использую это слово коммуникация, я имею в виду общение именно словесное. То есть очень важно, чтобы муж и жена научились выговариваться друг другу. Не выговариваться, как вы знаете, во время драки, распри, когда раздражен, все раздражены. Но я просто имею в виду, что важно и полезно, чтобы муж и жена научились рассказывать, признаваться друг другу во всей своей жизни, в своих поступках. Вы понимаете меня? Очень важно, чтобы в вашей семье не было дефицита общения. Братья и сестры, одна из главных причин, почему Бог создал брака, это для общения. Напишите это. Одна из главных причин, по которой Бог создал брака, семью, это чтобы общаться. Потому что Бог не хочет, Бог ненавидит одиночество. Бог не хочет, чтобы твоя жизнь была жизнь полной депрессии и одиночества. Бог поэтому дает нам супругу или супруга, чтобы мы могли быть с друг другом, общаться с друг другом, говорить с друг другом, поддерживать друг друга. Мужья, мужья, особенно вы, мужья, послушайте меня. Особенно мужья, мужчины такие люди такого плана, технического плана, вы знаете. Но женщины, они душевного плана, люди душевного плана. Поэтому психологи люди говорят, что женщины влюбляются ушами, а мужчины глазами. Потому что женщины любят слушать и варить все в душе. Потому что поэтому Бог создал, чтобы больше всего женщины нуждаются в общении. Говорит и слушать. Поэтому мы говорим, что женщины влюбляются ушами. Не потому что они влюбляются ушами, как-то дословно, но потому что нужно, чтобы Бог создал женщины, чтобы муж был рядом и был компаньон на самом деле. Поэтому важно, чтобы мужья уделяли больше времени своей жен, просто слушать, просто разговаривая, просто общаясь. У вас должно быть такое время в вашей семье, когда вы просто общаетесь вместе, просто говорите. Вам нужно говорить обо всем. Давайте я скажу вам, о каких вещах нужно, чтобы вы имели достаточную общительность в вашей семье, на какие темы. Напишите, пожалуйста. Вам необходимо иметь подробное, достаточное общение на теме деньги. Вам необходимо полностью открыться друг другу в отношении денег. Хозяйство. Муж должен знать, сколько зарабатывает жена. Жена должна знать, сколько зарабатывает муж. И мы должны быть насколько искренне друг другу там, чтобы мы могли доверять друг другу с полуслов. Это Божья воля, так? Чтобы мы так строили. Это большое доверие. И не только в отношении, не только чтобы жена знала зарплату мужа, но наоборот тоже. Аминь. И не только в отношении зарплаты. Но слушайте дальше. И в области денег я имею в виду все. Допустим, вы должны знать, что мы покупаем. Что нам надо. Все, что относится к деньгам. Почему я говорю про деньги? Потому что деньги, больше люди имеют много проблем на почве денег в семьях, чем по другим вопросам. Они просто раздражаются. Люди не умеют доверять друг другу. В отношении денег.
деньги имеют способности украсть друг друга от людей. Если у тебя нету, просто скажи, просто чтобы все все вопросы были разрешены через общение, потому что благодаря тому, что вы открыты друг другу, вы говорите на этой теме, вы знаете, какое ваше системное положение, это поможет вам. Вы слушаете меня, да? Вторая тема, на которой я думаю, что вы должны, каждая семья должна хорошо говорить, и это в отношении секса. Особенно новые семьи, то есть молодая семья. Если вы молодая семья, вы знаете, мы христиане, и мы не живем с друг другом до брака, мы не живем половой жизни до брака. Поэтому, когда мы женимся, это потому что это грех. Может быть, я говорю, почему? Как это так? Выйду замуж и не буду жить? И знать. Это блуд называется. Вы знаете, это вредно. И это человек сеет себе на будущее раздоры, когда он живет в блуде до брака. Поэтому мы не живем в блуде. Мы живем, мы говорим друг другу, что мы любим их только когда мы любим их на самом деле. И когда мы знаем, что да, я хочу жениться на тебе, я не хочу портить твою жизнь, нет, я люблю тебя, ты мой муж, или ты моя жена, и только на тебя я женюсь. Только тогда, если мы будем жениться, зачем нам спешить тогда? Зачем нам спешить портить себе вкус жизни? И поэтому, особенно когда вы христиане, мы не живем с друг другом, поэтому очень важно, чтобы у нас до брака и после брака мы установили свободное общение на теме секса. И вы знаете, Бог не скрывает секс, Бог не называет секс табу, это Бог создал секс, это Бог создал половые отношения, и Библия говорит о половые отношения. Не как что-то грязное, но это становится грязными. Когда мы живем половыми отношениями только по тому, что мы смотрим по Голливуду или по художественным фильмам, когда ты улавливаешь любую девушку с улицы, с метро, подъездов, всего подвала и так далее. Мы так не поступаем. Мы поступаем как дети Божьи. Мы не поступаем как животные. Мы поступаем как дети Творца. Мы похожи на него. Аминь. Поэтому мы живем парадоксной жизнью. Поэтому очень важно, чтобы жены, я знаю, очень многие жены, такие скромные, особенно когда они христиане, они такие уже стали сразу святыми. И поэтому они не высказывают своему мужу, что им нравится. Женщины должны сказать мужу то, что вас возбуждает. Вы должны говорить об этом теме, на этой теме. Вы должны говорить о том, как вас муж может удовлетворить вас сексуально. И наоборот, муж тоже должен это говорить. Вы должны подробно об этих вещах говорить. Если вы не говорите об этом, у вас будет семья такая полуздоровая. Кто-то удовлетворен, кто-то не удовлетворен, кто-то, достигает оргазм, кто-то вообще не знает, что это такое. И, вы знаете, но мы христиане, мы строим наши семьи на основе искренности, честности на 100%. Поэтому, не стесняйся никогда. Говори твоему мужу, что тебе надо. И не стесняйся никогда говорить своей жене тоже, что тебе надо. Потому что мы же христиане, может быть, это грех. Слушай, Бог об сексе больше тебя знает. Так что это не грех. Даже все равно, даже вы не говорите друг другу, Бог все равно все увидит. Так что, будь взрослым. Не лишите себя того, что удовольствие, которое Бог сам придумал вам дать. Между прочим, это не вы придумали это Бог сам придумал. Единственное, два запрета есть в отношении секса. Первый запрет – это то, что никто не имеет права спать с другим человеком, с кем он не расписан, с кем он не женат. То есть, если это не его жена или не его супруг, это грех считается. Второй запрет – никто не имеет права иметь жену или иметь мужа, еще иметь вторую
жену или третью женщину, или мужа, или любовника, или любовницу. Это тоже вот два запрета. Остальные вы можете договориться сами в своем внутри брака, то есть секс принадлежит браку. И если это в браке, вы можете договориться и говорить на этой теме, сколько вы можете знать. И, конечно, есть другие детали, но можно подойти на консультацию. У нас есть пастор по семейным делам. И можно подойти к пастору тоже просто на консультацию. Но вы должны говорить о сексе, если это семья у вас. Аминь. Третье, о чем вы должны говорить, я думаю, вы должны говорить об отношениях, то есть о поведениях, семейных поведениях в доме. Вы знаете, мы все, любой муж, это то же самое, я говорю о том же самом, об одном пункте. Я просто говорю, что должна быть коммуникация дома. То есть, о чем можно говорить? Вы должны говорить о поступках друг друга. Жена должна быть настолько открыта, чтобы сказать мужу некоторые его поступки, которые раздражают ее, допустим, или которые ей не нравятся, допустим. Допустим, иди чисти зубы, прежде чем ты будешь целоваться. Это очень важный элемент. Или давай договоримся. Ты будешь чистить, ты будешь мыть тарелки или гладить одежду, а я буду пол мыть, допустим. Каждый должен знать свои обязанности. И я думаю, что мы должны просто быть открытыми и договориться об таких вещах. И поступка, особенно о поступках в семье. Есть некоторые, вы знаете, вы знаете, большинство людей не разводятся, потому что измена или что-то такое. Большинство людей разводятся по мелочи жизни. Не там поставил зубные пасту, не так смотрел, не так кушал, и так далее. Не там положил, не так взял. Вот, по этим мелочам жизни люди разводятся. И дерутся чаще всего. Но, братья и сестры, мы должны быть выше это. И иметь общение, и быть свободны, говорить с друг другом о мелочах жизни. То есть просто быть открытыми с друг другом. Я думаю, такие, потому что мы разные люди. Допустим, я рос в совсем другом городе. Моя жена росла в совсем другом городе. Вообще я ее старше, поэтому я рос вообще в совсем другое понимание. Она росла в совсем другое понимание. И когда мы ходим вместе, это будет абсурд думать о том, что сразу мы вот сходимся и все отлично. Нет, конечно, у каждого есть разногласия. Я так смотрю на вещи, она так смотрит на вещи. Поэтому мы должны общаться и говорить об этих вещах. И говорить, что нет, давай будем вот так делать. Я думаю, что нужно так делать. И нужно говорить о наших поступках. То есть жена должна смотреть на поступки мужа и говорить, что вот, это мне не нравится. Или это не совсем. Давай изменим это. И то же самое наоборот. И муж тоже смотрит на поступки жены и говорит, что давай, мне это не нравится. Давай будем это изменять. Давай будем работать над этим. То есть, это есть вещи, которые мы должны говорить. О чем мы должны говорить. И четвертое, о чем нужно говорить в семье, это самое важное. Напишите себе. Четвертое, о чем нужно стоит говорить в семье. Это, и когда я говорю об коммуникации, не просто о том, конечно, вы говорите об этом. Все мужи и жены говорят об этом. Но они говорят об этом не так, как нужно говорить об этом. О чем же я говорю? Вам нужно говорить о детях. Муж и жена должны собираться вместе и вместе обсуждать судьбы их жен, их детей. Вы должны собираться вместе, просто планировать будущее ваших детей, просто говорить о ваших детях, просто молиться за ваших детей, просто говорить, то есть вы должны подробно говорить о детях ваших. Муж и жена должны собираться, чтобы говорить о детях. Не просто попутно, когда ребенок прибегает, форма надо, школа 1 сентября сейчас будет. Мама, папа, скажу, у меня нету формы. Да, давай купим. Что ты думаешь, когда... Нет, не просто вот, попутно так, не просто через пешка, вот так. А нужно постоянно.
Собираться вместе, муж и жена, и говорит о своем ребенке. Аминь. Это о том, что вы должны говорить дальше. Что там? Хорошо, но самое большое, на что я хочу делать ударение, это о том, что у вас должно быть общение на простом, постоянном основании. У меня есть это самое семинар, кассеты, учение на теме интимной жизни супруг и интимной жизни в христианской семье. Есть кассеты, если вы хотите брать, можно брать эти кассеты. Я не буду отвечать на эти вопросы, потому что у нас нет темы сегодня интимной жизни. У нас тема семья. Просто если вы женаты, вы муж или жена, и вы хотите знать, что Бог говорит об интимной жизни, вы возьмите эти кассеты, по-моему, 4 или 6 кассет можно брать и посмотреть. Теперь, шестой ингредиент, шестой составной части счастливого семьи, счастливого брака. Шестой. А давайте начнем еще раз. Первое это какой? Посвящение. Второе? Жертвенность. Третье? Взаимопонимание. Четвертое? Как? Взаимное доверие. Пятое? Общение, коммуникабельность. Так, и шестой пункт. Это шестой сейчас у нас будет. Любовь. Самое главное. Самое главное. Без которой вообще вы не должны жениться. Кто-то говорит, Бог мне сказал, вот это будет моя жена, но я ее не люблю. Тогда это не Бог это тебе сказал. Это, наверное, какой-то бес говорит. Это 100%, я могу тебе гарантировать. Если ты не любишь человека, это даже пускай Бог сам пришел с неба, это, наверное, не Бог. Если это Бог, он даст тебе любовь. Или к нему. Не бывает брака без любви. Это вообще фундамент. Амин. Не просто любовь, you know. И вы знаете, очень часто люди говорят, но мы уже живем 20 лет, мы уже разлюбили друг друга. Мы не любим друг друга. Что нам быть, как нам быть? Слушайте, когда мы становимся верующими, Римлянам 5:5, посмотрите, Римлянам 5:5, потому что это так часто бывает. Действительно, когда люди живут в миру, они уже успели ранить, нанести себе друг друга такие раны, вот. Они уже успели обижать себя настолько грубо, что действительно эта любовь уже не то, что уже убита вообще, уже вообще похоронена, уже вообще пограблена. Действительно это так бывает. Я не отрицаю это, что можно разлюбить друг друга. Конечно же, каждый день это бывает. Это самое. Больше не любят друг друга. Или влюбляются в другого кого-то, другого. Но слушайте, если мы христиане, когда мы приходим к Иисусу, Бог это понимает. Давайте откроем Римлянам 5:5. Бог понимает эту проблему. Когда мы разлюбиваем, или как мы говорим. Кто-нибудь подскажите. Перестаем любить, это понятно. Но разлюбиваем, нету такого, да? Разлюбили, да. Когда мы уже разлюбили друг друга, допустим, то Бог знает, что это бывает. И посмотрите, что Бог говорит. Римлянам 5:5. А надежда не постижает, потому что любовь Божья излилась в сердца наши Духом Святым, данным нам. Как только что вы приходите к Богу, Бог дал вам Духа Святого. И один из дефицитов, который Дух Святой пришел, чтобы восполнить. Вы слушаете меня, да? Один из дефицитов, который Дух Святой приходит, чтобы восполнить, когда мы приходим к Богу, это чтобы восполнить именно этот дефицит любви. Он знает, что даже если мы думаем, что мы любим друг друга, или какая-то любовь есть, он думает, что это не совсем. Он знает, что это не совсем.
Он знает, что мы не проживем такой любовью. Поэтому, когда мы приходим к Господу, Бог начинает изливать в наши сердца Духом Святым свежая любовь. То есть это будет Божья любовь. И эта Божья любовь, если ты спасен, если ты покаялся, то эта любовь на самом деле излита в твоем сердце. И ты никуда не денешься. Слушайте меня. Если ты покаялся, если ты спасен, то эта любовь излита в твоем сердце. Что тебя делать теперь, если ты уже разлюбила мужа, допустим, или разлюбил жену? Ты просто принимаешь решение. Напишите, любовь во Христе Иисусе, это зависит от принятого решения теперь. Ты сам принимаешь решение любить этого человека. Как только что ты сам принимаешь это решение, Бог тебе дает, возрождает любовь как фонтан. Это лучше, чем оно было раньше к этому человеку. И как только что ты принимаешь решение во Христе Иисусе любить кого-то, и это даже не только муж или жена, даже незнакомому. Вы кто-нибудь заметил, что когда вы пришли к Богу, у вас появилась как-то любовь, терпимость ко всем. Почти ко всем. Если даже ты говоришь, что нет, некоторым нет, это потому что ты не позволил себе любить этого человека. Это потому что ты не принял это решение. Как только что ты принимаешь это решение, ты не можешь издеваться, ты не можешь избавиться от этой любви, потому что оно уже есть в твоем сердце. Если ты говоришь, что я все равно его не могу любить, это потому что ты не хочешь. Но если ты принимаешь решение любить, любовь Божья уже излита, уже разлилась в своем сердце, и это поднимается, как фонтан, к этому человеку сразу же. Тем более, если это твой бывший муж или бывшая жена. Бог дает тебе силу, способность любить по-новому и по-настоящему. Аминь. Вот поэтому, если вы разлюбили кого-то, нет проблем. Просто будьте спасены. Покайтесь, примите Иисуса, и Бог даст вам новую, абсолютно свежую любовь к этому человеку. Аминь. Без любви очень тяжело будет. Так, мы понимаем, что во Христе Иисусе нам возможно любить. Нам возможно возродить даже любовь. Потому что Дух Святой дан нам. Давайте откроем Галатам 5. Галатам 5:6. Это, вы знаете, что Дух Святой, любовь, это одна из плодов Духа Святого. Если ты растешь в Боге, ты имеешь плоды Духа Святого, любовь это одна из них. Ты будешь любить людей. Если ты растешь в Боге, ты общаешься с Богом, ты будешь иметь плод Духа Святого. Давайте посмотрим Галатам 5:6. Ибо во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезание, но вера, действующая любовью. Что это обозначает? Вера, действующая любовью. Дело в том, что если мы поверили в Бога, наша вера может действовать только через любви. Братья и сестры, слушайте внимательно. Если ты муж, ты не любишь свою жену, так как должно, твоя вера не будет действовать, твоя молитва не будет работать. Хорошо. Ты будешь молиться и говорить, почему Бог не слышит меня? Очень просто. Потому что ты не ходишь в любви. Настоящая вера в Боге будет действовать, будет работать, будет иметь результат только когда есть любовь. Вера Божья действует только любовью. И то же самое, допустим, я приехал на Украину, если я не буду любить украинцев, я могу молиться до завтра. Я могу поститься от 100 дней. Я буду молиться и не будет результата. Но как только я полюбил этого народа и начну молиться, Бог, это моя вера начнет действовать благодаря моей любви к этому народу. Вы понимаете, да? Во Христе Иисусе вера действует только любовью. Так что, если ты не будешь ходить в любви кому-то, в отношении кому-то, если ты кого-то не любишь, кого-то ты не можешь терпеть, кого-то ты не можешь принести, как это, ты говоришь,
перенести кого-то, переносить кого-то, это потому что это будет мешать твою молитву. Это будет мешать твою веру. Это будет мешать твое христианское рождение. Поэтому давайте примем решение простить всех, любить всех, уважать всех. И это так просто легче тогда становится жить. Легче становится жить тогда. Аминь. Особенно, когда это есть проблема в семье. Когда нет любви в семье, это становится большой неприятностью. Потому что 1 Петра 3:7 говорит нам о том, что... давайте посмотрим. 1 Петра 3:7. 1 Петра 3:7. Также и вы, мужья, обращайтесь благоразумно с женами. Мужья, вы здесь? Бог требует, чтобы мы с уважением благоразумно обращались с женами. Как с немощными сосудами, как с слабыми сосудами обращайтесь к ним, оказывая им честь, как сонаследницам благодатной жизни, дабы не было вам препятствий в молитвах. Братья и сестры, если муж не уважает, не оказывает честь своей жене, не посчитает свою жену. Есть некоторые мужья, которые считают свою жену за второй сорт, человек второго сорта. У них будет проблемы с Богом. Настоящие. И у них не будет эффективная молитвенная жизнь. Бог говорит, давайте им честь, оказывайте им честь. Только после этого вы можете рассчитаться на то, что ваша молитва не будет препятствена. Аминь. Так что, братья и сестры, имейте в виду. И сестры тоже. Если вы не уважаете ваших мужей, если вы пренебрегаете мужей, у вас будет проблема с Богом. То есть ваша молитва не может, ваша вера не может действовать. Аминь. Любовь очень важная. Еще одна очень важная деталь о любви, которую вы должны знать. Конечно, мы знаем, что Коринфянам говорит нам о любви много чего. Но я бы хотел некоторые вещи отметить вам. Я уже сказал вам, что любовь ваша, что любовь дана всем христианам, и что христианин способен любить любовь, которую он захочет, если он примет решение. Условие, от которого зависит наша способность любить, это решение. Если мы только примем решение, Бог дает нам способность любить. Второе, что я сказал уже, это я говорил о том, что искренняя вера действует только через искреннюю любовь. Если у вас нет любви в семье, это будет мешать вашей вере. Бог не будет слушать вашу молитву. Я также говорил о том, что если у вас семья как муж, вы не будете относиться к жене хорошо, почтенно, благоразумно, то Бог говорит, что Он не будет слушать вашей молитве. Аминь. Еще послушаем еще одну деталь, которая очень важна, что мы должны с вами знать о любви. Колоссянам 3:19. Колоссянам 3:19. Колоссянам 3:19. Любовь должна быть. Нет, давайте так. 18:19. 18:19. Колоссянам 3:18-19 стихи. 18-19 стихи. Две вещи, которые помогут вашей семье, вашему браку. 19 стих, 18 стих говорит: повинуйтесь мужьям своим, как прилично в Господе. Слушай, феминисты, это не делает вам честь, ни величие, ни приличие, вам не добавляет ни повиновение и ни послушание мужу. Библия говорит, что повинуйтесь вашим мужьям, это не послушание, не прилично. Это неприлично верующей женщине. Так что, то, что женщина говорит, я тут хозяйка, и дает приказ мужу, ты иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда. Это не делает тебя честь, это не делает никакой жене честь. Это не красит никакую жену. Это унижает жену. Это неприлично. Это показывает уровень, низкий уровень деревянской женщины. Даже деревянские женщины иногда более разумнее, чем такие феминисты современные, новорожденные.
Библия говорит, что это неприлично. Когда жена, правит мужем и дает ему приказ, и его чушь не ногой туда-сюда направляет, это будет мешать вашей молитве тоже, женщина. Жены, повинуйтесь мужьям, говорит, написано. Так что муж есть глава семьи. Жены повинуются ему, как прилично в Господе. Это неприлично иначе. В 19 стих, теперь это очередь мужья. Мужья, любите своих жен и не будьте к ним суровы. Братья и сестры, очень часто некоторые мужья, даже верующие мужья, пасторы иногда, они стараются контролировать своих жен. И они становятся суровыми из-за этого. То есть строгие. Как бы они говорят с женами, как будто они говорят с служанками. Слушай, твоя жена это не твоя служанка. Она даже не твой секретарь, чтобы ты знал. Твоя жена весь стоит выше, чем всего этого. Она стоит выше, чем всего это. И Библия говорит нам, что, посмотрите, 19 стих. Любите своих жен и не будьте к ним суровым. Братья и сестры, не позволено нам быть суровым нашим женам. Посчитать свою жену написано. Любить написано, любить свою жену. Не давать приказы женам. Не быть суровым, а любить. Это слишком, уже слишком, да? Это же не цыганская семья. Даже цыгане здесь уже не так поступают. Правильно? У нас цыгане уже не суровые поступают к своей жене. Тем более вы русские, украинцы, вы же не цыгане. Так что вам не позволено быть суровым с вашим женам. Давайте все мужчины скажут аминь. Молодец. Я думал, вы не сможете сказать. Договорились. Правильно? Договорились с вами. Бог говорит, что мы не были суровы. Женам. Мы не имеем права. Нам не позволено. Потому что жены это наследницы благодатной жизни. Аминь. Бог посчитает их. Мы не имеем права унижать их. Откроем еще одно место Писания. Притчи 10:12. Это очень важно также, то, что я вам скажу здесь. Притчи 10:12. 10:12. Ненависть возбуждает раздоры, но любовь покрывает все грехи. Отметьте себе это в своей Библии. Отметьте это себе в своей Библии. Притчи 10:12. Притчи 10:12. Отметьте себя в своей Библии. Ненависть возбуждает раздоры. Братья и сестры, если у вас есть раздоры в вашей семье, в вашей семье, я всегда говорю людям, я не ссорю. Мы не ссорились с моей женой еще, с того, как мы женились. Кто-то говорит, что, может быть, это только потому, что вы 4 года всего лишь живете. Я был рад, когда я слышал доктор Т.Л. Осман, 54 года. Он говорит, что мы прожили и не ссорились. Это чудная жизнь. И вы знаете, написано, что раздоры, когда есть раздоры и что-то подобное в семье, это потому, написано, возбуждает раздоры именно ненависть. Это значит, есть ненависть в этой семье. Не любовь есть, а ненависть. Не восприятие есть. Братья и сестры, проверь твое сердце. Если ты обижаешься на мужа, это значит, что у тебя нет любви к нему. Спроси у Бога, чтобы он тебе помог. Значит, тебе надо исправиться. Надо попросить у Бога, чтобы он заполнит твое сердце любовь к нему. Если у тебя есть раздоры против жены, это потому что у тебя нет любви к нему. Тебе надо просить у Бога, чтобы он даст тебе любовь. Аминь. Только ненависть возбуждает раздоры. Это мы не можем говорить, что мы любим друг друга и все равно раздражаться против друг друга. А любовь покрывает все грехи, написано. Что значит любовь покрывает все грехи? Кто жена здесь вообще знает?
Вы знаете, что я говорю? Вы знаете, очень часто, когда муж твой делает что-то не так, очень часто есть такое искушение указать пальцем. Все, он видит, что ты, посмотри, что ты не так делал. Посмотри, что ты не так делал. Посмотри, что ты не так делал. Вот ты не такой. Вот ты не такая. Вот ты такой сукой и так далее. И ты не такой, какой должен быть. Ты не такой, ты не такой. Слушайте, Бог говорит, что это не действие любви. Любовь не показывает пальцы. Любовь покрывает. Даже если он видит его слабость или его что-то, что у него не получилось, он это так говорит, деликатно так говорит, он так это говорит, не чтобы ему стало стыдно, не чтобы сказать ему, посмотри, какой ты не такой, никакой, посмотри, насколько ты не состоятельный муж, ты не состоятельная жена, а нет, то есть подход к этому так, чтобы помочь этому человеку покрыть это его грех, это его недостатку. Вот что такое любовь. Вот что делает истинная любовь. Брак. То есть, когда мы начинаем указывать пальцем на друг другу, что посмотри, ты не так помыл посуду, ты не так делал то, ты не так делал то, ты не так делал то. Это человек начинает раздражаться против нас. То есть, это возбуждается ненависть у друг друга. И это не укрепляет наши отношения, а наоборот, усугубляет наши различия. Но любовь покрывает наши различия. Любовь покрывает наши недостатки друг друга. Помогает ему преодолеть над эти недостатки. Помогает покрыть эти недостатки. Вот что делает любовь. Любовь покрывает все грехи. Любовь прощает. Любовь покрывает и помогает человеку преодолеть то или иное проблему, которая у него есть. Вы поняли то, что я имею в виду? То есть, если мы мужья, мы не должны указывать на слабости нашей жены, а помочь им покрывать его. И если мы жены, мы не указываем на слабости наших мужей, как будто он хуже всех, а мы помогаем ему преодолеть эти слабости и бессильнее там, где он там, где он слабый. И наоборот, помогать ей быть сильной там, где она слаба. Вы понимаете меня? Потому что любовь, искренняя любовь, вот так поступает. Искренняя любовь покрывает всякие грехи. Любовь, я здесь написал у себя, любовь покрывает. Искренняя любовь покрывает слабости, покрывает друг друга. Искренняя любовь защищает жену, дает ему охрану и защиту. Искренняя любовь, ограждает от нападки, ограждает от непонимания, ограждает мужа, супруга или жену. Искренняя любовь строит крышу, то есть над головой семьи, над мужем, над женой, не раскрывает их несостоятельности и так далее. Он помогает, человек, который любит, хочет помочь разрешать, вместо чтобы раскрыть слабости другого. Он хочет помочь разрешать эту проблему. Почему он такой слабый? Почему он падает там? Почему у него такой грех? Давай я помогу ему это решить. Вот что такое любовь. Аминь. Сегодня мы прошли с вами 2 пункта. Какие? Общение, коммуникабельность в семье и любовь. Давайте преклоним нашу голову, будем молиться за себя и за своих супруг. Эти вещи, которые я говорил, должны делать и муж, и жена. Это двухсторонняя улица. И муж, и жена должны поступать, как я сказал. Не говори, что, если бы мой муж был здесь, он бы послушал. Просто говори, Господь, помоги мне быть такой женой, которая должна быть. Или наоборот, помоги мне быть такой муж, который должен быть. Или ты говоришь, ну, у меня нет проблем, нет у меня жены, или нет у меня мужа. Нет. Готовь себя.
изменяй себя, работай над собой, когда подготовься к этому мужу, который Бог тебе даст, к этой жене, которую Бог тебе даст. Готовься, меняй себя. Я говорю, Господь, помоги мне быть такой, который сможет быть такой женой, которой Бог хочет, чтобы я был. Работай над собой и говори Богу, чтобы Он помог вам развивать общение и общительность в вашей семье. Попроси у Бога помощь, чтобы Он помог вам в этом. Попроси у Бога, чтобы Он помог тебе иметь подлинную любовь к твоей супруге, к твоему супругу. Не просто любовь, которую хочет брать, а настоящая любовь хочет отдавать. Спроси у Бога, чтобы Он помог тебе отдавать больше. Твоей жене, мужу. Чтобы покрывать недостатки друг друга. Прими решение любить. Любить – это не проблема, если мы во Христе Иисусе. Мы принимаем решение любить, и Бог помогает нам. Господь, мы благодарим Тебя за Слово Твое, которое мы слышали за этот месяц, что мы должны любить друг друга, чтобы иметь благополучную брачную жизнь, что мы должны прилагать усилия, мы должны работать над собой, мы должны работать над некоторыми вещами в нашей жизни. Я молюсь за семьи в нашей церкви. Господь, помоги нам, Господь, чтобы мы могли иметь такие семьи, которые Ты хочешь, чтобы у нас были, порядочные, хорошие, которые благополучные. Господь, мы просим, чтобы Ты помог нам, Господь, развивать общительность в нашей семье, в нашей супружеской жизни, чтобы мы могли говорить и открываться друг другу. Мы также просим Тебя, Господь, чтобы Ты помог нам любить друг друга. Не просто любить с точки зрения того, чтобы что-то получить от друг друга, а любить, чтобы прежде всего отдавать друг другу, чтобы помогать друг другу. Я прошу, чтобы именно такая любовь царила в нашей церкви. Я прошу Тебя, Господь, чтобы мы имели такую любовь, которая почитает друг друга, которая уважает друг друга. Господь, покрой нас такой любовью. И, Господь, я молюсь за те, которые думают, что они разлюбились друг друга. Я прошу, чтобы Ты помог им, чтобы Ты восстановил их, и чтобы Ты помог им делать решение, любить друг друга по-настоящему, чтобы они могли жить и по Твоей любви, и принять решение любить друг друга. Мы также молимся, чтобы Ты помог каждому из нас покрывать слабости друг другу, покрывать недостатки друг другу, вместо того, чтобы указывать пальцем. Помоги нам, Господь, в этом. И сделай так, чтобы Твоя церковь стала сильной и могущественной в области брака и семьи. Будь прославлен, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь.